Знаєте, любі друзі, ми вводимо нові правила, нову рубрику навіть в програмі Гутен Морген. Ми тепер будемо розбірку робити, як то кажуть, кліпів, музики. Не тільки ми, а і зіркові гості. І сьогодні розібрати по полочкам відеороботу Кузьми Скрябіна, цю прем'єру. Ми запросили піпульцю. Доброго ранку. Привіт. Бачить категорію, несподіванка, так? Да, неожиданно очі. Привіт, привіт, що скажеш по, -по кліпу? Ну, це взагалі на самом деле я очень заангажована, тому що мені все подобається, що робить скля. И ну, касательно творчества Кузьмы, то есть мне все, в любом случае, что бы он там ни делал, мне все нравится. Поэтому прекрасный клип, я очень рада, что это, на самом деле, по-моему, вернулся немножко к тому, с чего, ну, первые песни, которые были еще с первого альбома, его, то есть как-то вот так вспоминается сразу. Это а ты заметила, что он действительно вот по жизни как-то, вот я смотрю, движется в сторону добра? мне кажется, он стал гораздо добрее, чем uh, тот Кузьма Скрябин, который начинал когда-то, да? Ну что мы все о нем, да о нем. У uh, нас в гостях такая звезда, украшение компании. Юля, пыльца. Доброе утро. Мічка, ще раз давайте тебе. все ж таки поговоримо, розпочнемо про зміни в вашому творчому житті. Чули про зміну продюсера? А чому так сталося і хто на сьогодні ваш новий продюсер? На даний момент я працюю з компанією Falosa Family Factory і під початком Юрія Дмитрича. Ай, Слушай, да. а я ему Юра, Юра, привет. Как, как, Ю Фалес, Ю Фэктори? Как? Фалес, Фэмили Фэктори. Нужно господи. запомнить, в конце концов, что, ну, <laughs> что ж такое. Фалес, Не, не запомню. Просто, <laughs> ю, Юра, доброе утро. А, смотри, с чем связана смена продюсера, и да, или, если тебе неудобно отвечать на это, просто ты да, ответь так. Что ты ждешь от Юрия Фалес? Ну, непосредственно, то есть, если раньше у меня был продюсер в таком, как бы, понимании того, что там как-то мне рассказывали немножко что, как, и не было команды, то теперь у меня есть команда, я очень рада этому, то есть, и я чувствую тыл, то, что я могу посоветоваться, и это не какие-то такие, то есть, это, это наставник, они а в коей мере не... То есть, это равноправные отношения и очень рада скажи так кто кого выбрал ты э, это Юрия. судьба вы там вы знали друг друга давно э, скорее мы следили просто как-то там за, за творчеством друг друга потому что то чем занимается Юрий, это тоже творчество потому что когда это один успешный проект это может быть случайностью а когда на протяжении многих лет и это успешные проекты и то есть э, на самом деле понимаешь что Чек понимает, що він делает і як це нужно делать. Поэтому я очень рада, що судьба нас свела. Я вірю, що в судьбу. Юль, Чи буде так, що Юрій можливо якось буде впливати на те, що ти пишеш і що ти робиш? Якось зміниться. Я маю про це на увазі. Зміниться якось твій репертуар? Я думаю, що вряд ли. то, есть, опять же. одно дело как-то повлиять, потому что артисту тоже на любого артиста нужно немножко как-то человек творческий, он как такой как воздушный шарик, вот понесло куда-то вправо, влево, в зависимости от настроения от всего, все равно должен быть человек, который остается на земле и понимает, как это вообще чтобы ну чтобы в какие-то рамки вписывалось, потому что скажи, ты уверена в том, что ты делаешь, или тебе все-таки нужен человек, который тебя возвращает, да на грешную землю, или у тебя тоже вот эти колебания, то ли я делаю, то ли я музыку исполняю, осталось или нет? В принципе, мне, конечно, нужно меня немножко нужно останавливать, потому что не все, что мне показалось классным, когда я вчера в ванной напела, это mm. не все нужно можно вот сейчас сюда вынести, не может быть и можно, конечно. Ну именно все... в том же виде, в каком mm. это было исполнено вчера в ванной. Да. Скажи, пожалуйста, у тебя вот сейчас будет новый альбом. Mm -hmm. Вот э, то, что вчера было на в ванной, то, что было раньше там, э, про Киев, анти-РНБ, э, вот эти твои хиты, войдут ли они туда? Или что-то будет ну, новое концептуально, другое? Анти-РНБ, слава богу, уже у меня этот альбом вышел, я надеюсь, это мы уже проехали. Так. Вот второй альбом будет более взрослый, э, там будет ⁇ Я люблю тебя Киев ⁇ там будет много разных других красивых песен, которые, мне кажется, они более взросленькие уже, чем вот то, что меньше танцевального больше смысла, больше слов, ну, как я люблю. Слушай, ну, а сегодня мы почуем все таки песню твоему выполнению. Это будет уже песня, которая новом году. Да, да но это будет исполнено вживую. Сказать, Сразу предупреждаю всех, кто хочет послушать хорошую музыку в живом исполнении, сегодня Юля нам покажет. <laughs> а, об этой песне, пожалуйста. Ты, история написания, кто автор? «Запасной аэродром» называется песенка, автор, как всегда. Я, yeah. естественно. Вот. Пыталась, опять же, что-то такое. Очень хотела, чтобы она была... Полегче в том плане. Ну, меня нужно уравновешивать мои тексты, которые иногда там бывают ну, немножко тяжелые, может быть, там, для восприятия. Мы ну, ее уравновесили, так упаковали, она такая резвенькая Мне нравится ножка топать, очень хорошо. То С ты пытаешься вытянуть немножко и выйти немножко из смера, такой праздник. Да. Но, Мне она очень приятна. Она очень отличается от того, что э, делали раньше. Это не такая танцевальная музыка, как э, вот это не клубная вот это mm. вот такое вот как анти-рнб у меня было. Но, тем не менее, то есть аналоги. Она она Юль, приятная. ты не боишься, что тебя, э, если раньше называли там, флагманом украинского R&B, то сейчас э, закидают камнями, скажут, да, предатель, уходит куда-то в сторону. как а же в Украине R&B, честно? Да, Серьезно? да. Гру Ой. не слышала, нет? Я тебя дам послушать. На начальное. Но, но, ст старенькое mm. что-нибудь. Не боишься, что идти mm. в другие стили? И вообще, есть у тебя привязанности к какому-то стилю, и ты можешь сказать, вот до конца буду нести этот флаг, не брошу. Я не думаю вообще, что как-то в вот о стилях стоит особо заморачиваться потому что это тоже-таки дело критиков потом говорить вот как что это за стиль там придумывать какие-то названия ну каждого своя работа если артист будет заморачиваться над тем как как это назвать еще то в чем я работаю и ведь что я не могу работать в каком-то другом стиле это наверное как-то грустно очень будет Юля, все-таки я я не могу разуметь ты сидишь такая в принципе добро выглядаешь посмехаешься с чем повязана вот вся Як ти кажеш, ну, трошки, можливо, важкість твоїх текстів, якась, можливо, навіть агресія направлена, там, ну я не знаю, мабуть, не на людей, я сподіваюся, з чим це пов'язано. Я хочу ти дізнався, звідки ти тоді дістаєш то все. Ну, я ж психолог по образуванню, я ж до нас сама терапевтівся. Терапевтірують а а вот я... за счет текстів своїх, що делать. Потом у меня все добре, прекрасно, улыбаюсь, рада вас видеть. Давайте... Хай і у нас у всіх зараз буде все добре. <реш> Євчка, ми запрошуємо тебе на сцену, бери мікрофон і... А, презентуй нам песню. У нас сегодня в гостях пыльца, сегодня у нас будет новая песня. Это я все так разговариваю, чтобы дать возможность нашей артистке выйти на сцену и уже показаться в вашем телевизоре как раз уже, что называется, в боевом виде. Итак, встречайте, аплодисменты. Начало конца, плевать будет что потом, мы открываем сердца К новому опыту, как это было с другим, так четко будто вожди. Дожди. Oh. Я нашла отличный выход Я машу и на крылом Но устал от моих игр Запасной аэродром И земля не принимает Я парю железной птицы Выбора не оставляет Пропиться и разбиться Выйти из мертвой петли Я не смогу, но попробую ты наблюдаешь с земли С бесчувствием робота Есть два крыла и летим Но правила тут жестокие Да мы уходим к другим Но чтобы стать одинокими я нашла отличный выход, я машу ему крылом, Но устал от моих игр запасной аэродром, И земля не принимает, я парю, железной птицей выбора не оставляет на пицце и разбиться. Я нашла отличный выход, я машу ему крылом, Но устал от моих игр запасной аэродром, и земля не принимает... Железные птицы и вы оставляет на пицце и разбиться Лучше синицы в руках Чем эти сказки о журавлях Пусть голова в облаках Ногами стой твердо на земле я нашла отличный выход, я машу ему крылом, но устал от моих игр запасной аэродром, и земля не принимает. Я парю, железные птицы вы барани Оставляют на пицце и разбиться Я нашла отличный выход Я машу ему крылом Но устал от моих игр Запасной аэродром И земля не принимает Я парю Железные птицы вы барани Оставляют на пицце и разбиться И у гостях сегодня была просыпалась вместе с вами, с нами Юлия Пульца. Вы знаете, вот в нашей жизни очень многие люди исполняют роль а, докторов, а, может быть, колодцев, в которых нужно подойти и напиться, и так далее, и так далее. Я тебе желаю самых лучших, больших успехов с твоим новым продюсером. И еще самое главное, не пропадай, пожалуйста, это уже от себя так надолго, сколько ты вот а, себе иногда можешь позволить. Все, это была а, замечательная девушка, которая сегодня в выборе пошла петь, подвинулась, по попилась, выбрала минус, за что и... Большой, конечно же, эффект его воздуха.